Это новый российский ночной поезд. Это второй частный поезд компании «Тверской экспресс». «Ночной экспресс» состоит из вагонов СВ и купе. Первый рейс состоялся 24 июля 2023 года. Первые пассажиры отметили, что ездить на этом поезде очень комфортно и удобно. Этот поезд отличается от других своим оригинальным дизайном. Специально для этого поезда в начале лета этого года были построены новые вагоны на Тверском вагоностроительном заводе. Ну а курсирует он между двумя столицами России – Санкт-Петербургом и Москвой. А также в честь первого рейса пассажирам был представлен небольшой презент – конфеты, фрукты и шампанское. Поезд ходит под номером 121-122, отправляясь из Москвы в 22:20, а из Петербурга в 1 час 5 минут ночи. Спасибо за подписку на мой канал.